то есть в данном случае оно начало тлеть как видите и включив вытяжку начало гореть и потухло Все как правильно? Значит, никак не странно. Это мы проверили вот эти вот весюльки сейчас мы... Сами весюльки безопасны, то есть они не загорятся. Мы возьмем... Посмотрим, как будет себя вести... Вот эти перья.

ребенок сможет, даже если что-то случится, откинуть эту маску или она сама потухнет. делить на на вид. Извиняюсь, я давно заговорился с вами. Да, Вот видите, на противополку сидая. потихонечку, потихонечку, то есть задача ребенка откинуть, то есть испугался, но все равно есть время сообразить и это откинуть. третья ваша маска тоже выдержала испытания.